Здравствуйте, мои дорогие! Мой вечер у камина с вами, и это я, Любовь Часовникова, ваш нумеролог-корректолог. А поговорить я хочу о завтрашнем дне. Это будет 27 ноября, воскресенье. Луна находится в фазе растущая луна, и вот это нарастание молодой луны и дает нам возможность наращивать свою энергию. Она еще такая у нас зыбкая, но мы начинаем ощущать, что как бы крылышки у нас за спиной вырастают, и вот в нас пробуждается желание действовать. Мы начинаем обдумывать какие-то новые планы, новые проекты. Вот сейчас самое время. Итак, новый лунный месяц, скоро Новый год, и мы начинаем обдумывать, что, как у нас будет складываться. То есть рекомендации строить новые планы, организовывать новые проекты – это как раз вот про эти денечки. Но только все взвешиваем, продумываем, буквально прорисовываем, обрисовываем весь предстоящий наш путь событийный. Подробно разбираем все проблемы растущего периода, вопросы, и анализируем, как вот то, что мы будем делать, но и возвращаемся немного назад, смотрим, как же у нас там все проигралось, и все ли мы завершили там. Возможно, что-то взять из того и привнести вот сюда, в наш день нынешний, в день сегодняшний. То есть, если что-то у вас осталось нереализованным в прошлом лунном месяце, и оно вполне может вписаться сюда, объедините вот эти вот мысли, эти проекты, это проиграется гораздо с большей силой, с большим результатом. На физиологическом плане мы накапливаем энергию, мы это можем ощущать даже в плане самочувствия. Не все еще делается в полную силу, хочется большего. Подождите, не разгоняйтесь так сразу и резко. Как в работе, так и в личной сфере настает период переосмысления. Мы просматриваем наши нынешние взаимоотношения и выстраиваем будущее. Новое время, новые энергии, и нам, конечно же, будут встречаться на пути новые люди. Какие они будут? Просматриваем, смотрим, как у нас проявится сотрудничество с этими людьми, вообще взаимодействие, подходят ли эти люди нам. Это очень важно, как в личных делах, так и в простраивании бизнеса. Ну, а день недели завтра воскресенье. Воскресенье, мы знаем, у нас ходит под солнцем. Вот его мощная энергия солнечная, она завтра будет как нельзя кстати, в выходной день. Это день, когда хочется расслабиться, отдохнуть. Действительно, воскресенье, если мы делаем работу, то несложную физически. А вот дайте возможность своему «я», своей энергии проявиться полностью в общении с вашими близкими, с друзьями. Походите, погуляйте, отдохните. Если у вас уже начался лыжный сезон, а снег выпал, морозец, пожалуйста, в лес, на лыжи, за здоровьем. Вот так свою энергию проиграйте завтра. Ведь издавна всегда воскресенье отводилось для работы не тела, духа. Вот завтра отведите свою душу на полную. Это встреча, это общение, это спорт, это посиделки за чашкой чая, попоем песни, набираемся энергии кто как может. А кто-то пойдет в спортзал, почему бы нет? Ходим в гости по зову души, приглашаем к себе в гости. Вот он завтрашний день. То есть с ростом Луны у нас появляются новые связи, новые знакомства, и у некоторых это прямо идет с нарастанием. Будьте внимательны при выборе новых знакомств. И вот так проведенное воскресенье, наша душа, она как бы распрямляется после недельной усталости и настраивается на новый рабочий лад, на новую рабочую неделю. И вот это вот дружеское участие, единение этого дня, оно нам дает возможности усиления нашей энергии, обретения новых сил и возможностей. Воскресенье для легкой, а не тяжелой работы. Я желаю, чтобы завтрашний ваш воскресный день проигрался у вас замечательно. Пока-пока.